Скотч от этого дерем. Сейчас, погодите. Да я не спешу, блин. Надо еще это поделать. Ну, помажьте. Ты хочешь этот заклеить, да? Ну, там брусочки пилить надо. Конечно, сейчас он все снимем с этой форматки. Люблю брусочек. Очень пилой. Да, ну это быстрее. Ох ты. И ровненько, да, получится? Все одинаковые. Да. Ну, давайте. А угол? Какой? Там же углом надо. Ну, угол что я поставлю? Вот так угол. Ну, давай, А хорошо. вот так поставить угол. Вот тут ты меня как раз ничего это, не это. Не пугает? Не то, что не пугает, нет, не задерживает. Двигать будем или не надо? Не надо, я чуть вниз спущу. Ну да, чуть пройтись, в принципе, она. Зайца? Ну, да, практически. Практически зайца.